Молодежную театральную студию мы при нашем театре у камина создали, потому что дети тоже хотят играть. А во взрослых спектаклях очень редко им достаются маленькие такие роли. Вот. И поэтому решили с ребятишками работать отдельно, создавать детские спектакли. Вот первый наш спектакль — это «Чемодан чепухи», потому что мы в прошлом году только первый год работали. В прошлом году мы его дважды показали. Вот, и решили этот сезон открыть этим же спектаклем. Ну, в проекте у нас еще один спектакль, то есть как бы... Нет, я немножко соврала, конечно, молодежная студия у нас раньше была создана, но там были у нас более взрослые дети, то есть действительно молодежная. А эти еще до молодежи не совсем доросли, то есть часть осталась постарше, а часть совсем еще маленьких. Ну, они скоро вырастут и тоже будут молодежь. Вот. И был у нас среди той молодежи, мы делали спектакль, там были у нас и взрослые задействованы, и дети. Это сказка для Саши, которую Евгений Александрович написал для своей дочери, и она там играла саму себя, как бы свою главную роль. Но теперь Саша уже выросла, стала взрослой, и мы решили поставить этот спектакль с другим составом, а Саше там другую роль уже дать. А Саша будет играть совсем другая девочка. То есть вот это вот у нас в проекте в этом году. Ну, а может быть, что-то еще. Вот. Ну, вот Петрушевская как автор нам очень нравится. Она такая интересная. Вот. И, может быть, что-то еще потом в будущем Петрушевской поставим. Там много очень интересных спектаклей. Проблемы у нас, как у всех, есть. Вот сейчас и то, что в разные смены учатся теперь дети. Это очень накладывает большой отпечаток. И мальчиков у нас маловато. Как-то мальчики, вот у нас есть самые такие активные трое, которые постоянно участвуют, а другие как-то не задерживаются, приходят, побудут маленько, посмотрят, вот как-то вроде не их это. Мы не делаем никаких творческих конкурсов, не выбираем там особо одаренных, мы берем детей всех подряд и стараемся из них сделать что-то. То есть приходят, многие не умеют и правильно говорить, и голос не разработанный, стесняются, а потом они раскрепощаются в нашем дружном коллективе и становятся более артистичными. То есть... Вот этот состав второй год, да, работает? Этот состав второй год, второй сезон. И что-то можно уже о них сказать? Конечно. Молодцы, ребятишки. Стараются. Самое главное, чтобы было желание. А умение для самодеятельного коллектива, это можно научить. Ну, для меня это прежде всего хобби мое любимое, которое я с 5 лет занимаюсь уже. Как-то сначала было просто родители в театре, ну и я как-то с ними на репетициях, а потом нашлась мне роль, и как-то это так все затянуло меня, и уже больше от этого никуда не деться, и эти гастроли, эти репетиции. А сейчас очень, конечно, плохо со школой, вторая смена, и репетиции только по выходным, и то очень редко. Ничего не успеваю, но все равно приходится школу пропускать, и это... ходить на репетиции, потому что я считаю, что для меня это пока что важнее, все-таки как-то и интереснее, и завлекает больше. Ну, раньше, конечно, мне больше нравилось, потому что коллектив, так, я имею в виду молодежная студия, потому что коллектив там молодые, чуть постарше, так хорошо. Но сейчас я как бы в роли такой старшей сестры у них у всех, все время им всякие указы даю, ругаю их иногда, даже когда они себя плохо ведут. Но я считаю, что они меня уважают, что я так авторитетом у них пользуюсь. Вот. Саш, ну, похоже, это твоей уже судьбой будет, как и родителей. Похоже, ты и профессию выберешь уже такую. Ну, я не знаю, у меня были такие мысли, но я пока еще точно не определилась совсем. Ну, может быть, что-то и будет такое, более профессиональное уже. Кружок я хочу в дальнейшем продолжить, заниматься этим. Мне нравится просто тут. Все мои друзья, мне, выступать нравится. Ты какую роль играешь сегодня? Жена портного. Тебе эта роль нравится? Да, мне нравится, она, может быть, она ко мне не так относится, но мне эта роль нравится, потому что там я и нахальная, и хорошая, и добрая. Мне нравится эта роль. А вообще вот больше всего нравится что вот в этом занятии твоем? То, что это открывает человека, он становится не скованный, и интересно, и в свободное время это занимает. Мне нравится это.
А успеваешь учиться нормально? То есть как в школе? Да, мне с первой смены, мне удобно, я уроки делаю, нам не очень много задают, и сюда прихожу, мне нравится. Мне нравится то, что здесь тоже, вот как иногда некоторые приходят скованные такие, ну, неразговорчивые, потом становятся как бы разговорчивыми, более общаются. Ну, здесь тоже мои все друзья, одноклассники, большинство. Ну, мне здесь нравится, очень даже здесь хорошо. Раньше, ну, как-то в классе с девчонками не сильно дружили. Здесь сдружился. Всех знаю. Ну, как, ну, раз мужское, ну, для мальчиков это тоже хорошо. Здесь это, ну, узнаешь многое. Вот спектакль «Чемодан чепухи» — это третья уже постановка молодежной театральной студии, существующей при Ордынском народном театре, театре у камина. Вообще, на самом деле, смена поколений актеров — это такая насущная проблема, которую нам приходится решать, омолаживать состав. А у нас уже есть примеры, когда дети, игравшие в молодежной студии, вот Леша Киселев и вот Саша Бабикова, они уходили потом в взрослый состав. И еще вот часть ребят была. То есть это наши будущие артисты большого взрослого театра. И одновременно это решается еще и репертуарную проблему. Мы сможем здесь ставим спектакли для детей и те, где играют дети. Может быть, для детей более понятен язык, когда им их же сверстники рассказывают эти сказки или поют эти песни. Вот. Ну и вообще это просто очень интересно, оказывается, работать с детьми. Я вот в этом спектакле, у меня такая особенная роль, я здесь написал только им тексты песенок. Вот. Ну и еще вот звуком занимаюсь, ну это просто здорово. Вот. А ведет постоянно Ольга спектакли на будущее планов. Ну я не знаю, там дальше покажет. Или это будет создаваться как отдельный, может быть, коллектив, может быть, нам бороться за звание образцового. Вот. Или так и оставаться структурным подразделением Ордынского театра большого.
Кому? Да, какому-то разбойнику. Ему что, на память? Вроде того. Ему что, сильно понравилось? Да не в том дело. Он ко мне пристал с ножом в горло, говорит, сними напасть. Так прямо умолял. Нож держит, сам плачет, говорит, сходство не важно, только чтобы не забрали. Ну ведь я на него совсем не похожа. Да, ноздрю, зуб за зуб. При чем тут зубы? Вы не помните? А я все как сейчас помню. Вы улыбнулась и получили 64 зуба, как у крокодила. Но он взял, ему было некуда деваться. Мне тоже аппарат как раз был неисправен. Не фотографировал. Ну тогда сфотографируйте меня еще раз. Не могу. Вы не перефотографируемые. Да просто ты не умеешь. Левой ногой все делать, понимаешь? Не левой, левой, правой, левой. Как хорошо. Я вас догнал. Как я рад. Вы рады? Очень. Знаете, сколько я за вами бегал? Сколько? 2 часа. Ха, мой первый муж бегал за мной целую неделю, прежде чем я сказала «да». Но я ведь кассир. Я не могу за вами долго бегать. Я бросил кассу, бросил деньги, бросил бутерброд с сыром. И вот я вас догнал. Тогда да. Что да? Я говорю «да». Вы согласны? Да. Отлегло от сердца. Я думал, вы будете спорить, ругаться. Да, это другой бы спорил, а я согласна. Знаете. А здесь ничего нету. Ну как же, я ведь отдаю вам свою руку. Мне чужого не надо. Мне отдайте мое. Ну хорошо. Противный какой. Отдаю вам свою руку и сердце, так и быть. Вы только поймите меня правильно. Я 2 часа за вами бегал. Бросил кассу с сыром, бутерброд с деньгами. Фу! Кассу с хлебом, деньги с сыром. В общем, поймите меня правильно. Мне нужны деньги. А я люблю прямоту. Некоторым нравятся мои глаза, некоторым мой нос. Вам нравятся мои деньги? Это меня волнует. Это сказано просто и прямо. Сколько вам нужно моих денег? Могу дать 3. Ваших денег мне не надо. Дайте мне мои 7 копеек. Какие-то ваши 7 копеек? Мои, Какие-то твои 7 копеек? которые вы мне не доплатили. 2 × 2 сколько будет? 3. 4. А 2 не хочешь? У меня еще и есть голова на плечах. Есть? Есть. Странно, значит, у этого голова на плечах, у того руки на плечах. Тут что? Ну что это за рожа? На что она похожа? На что она похожа? Неужто это я? Представьте себе, на что она похожа. Представьте себе, неужто это я? Я снял бы вас умело, но птичка улетела, в далекие края. Представьте себе, ведь птичка улетела. Представьте себе, в далекие края. Да снимок ваш сдвигом, но я исправлю мигом, я все исправлю мигом и сделаю другой. Представьте себе, я все исправлю мигом. Представьте себе и сделаю другой. Спасибо, очень рада, но делать надо не левою ногой. Представьте себе, что делать надо. Представьте себе не левою ногой. Ну а твоя работа не сказка и не фото, а просто чепуха. Представьте себе, не сказка и не фото. Представьте себе, а просто чепуха.
маме, мне некогда. Скоро открывается магазин, а я красиво. Извините, но тут переодеваться. Что бы вы хотели заказать? Я? Ах, это очень мило, что вы обо мне вспомнили. А то твой заказчик не могли видеть, сколько будет 2 × 2. Но ничего, я что самого себе удивительно. А во-вторых, все, вы помните, фотограф? Вы говорили, что у вас точная рука. Да, правильно. Он посчитал, что 2 × 2 = 4. 4. 2, говорю я вам, или 3, крайне трудно. Вам нужно видео надевать, там прибудет. А теперь большое злое колдовство. А когда я вот так взмахиваю руками, как будто собираюсь играть в очкарик на фортепиано. Вот, видите, пацан немножко ошибся. Он задумался. А я, как нарочно, как назло, хотела сделать как лучше. И теперь вы будете носить все это без износа, не снимаясь. Все, что сегодня сшил этот портной, все заколдовано. Я шил лучшее платье в мире. Сейчас оно золотое, через час серебряное. Стою перед зеркалом и думаю, надевать ли мне белые обноски, или красные, или 2 × 2 сколько будет? Я не могу думать, где моя голова? Кто я? Мяу, гав-гав. Я ничего не вижу. Ладно, идите, безголовые кассиры, безрукие фотографы. Так, ваше платье готово. Идите надевайте. Какое оно сейчас? Цыплячье, фу, чистое золото. О, какой хитрый. А мне что-то сама будет. Ну и вы освободитесь закопали. А ведь верно. Ну, портной, тебе же хуже. Вот как интересно. Маленькое, добренькое колдовство для одних, а для тебя будет большое и злое. Попробуй только. Не надо, не надо! Вы же ведь злая. Вы же ведь сами на себя тут наговорили. Маленькая, добренькая. Вы же ведь злая в глубине души. Не надо, не делайте добра. Вы же не такая уж и плохая. Ну, если бы для одной себя, это было бы злое. А ведь для всех... Бегом, магазин открывается. Бегу, меня там птичка страшет. Вот видишь, никому твоя работа не нравится, мне тоже. Ты никуда не годный партняш. Они были очень милые. Да, очень мила. Вы сказали хорошее слово. Да, я мила. Ну, а я красива. Я сказала, вы были очень милые. А теперь? А теперь вы просто прекрасны. Вам так или за белье? Ага, значит, я была мила, а теперь я не мила. Ну, портной, придется мне сделать тебе пакость. Знаешь что, носи-ка ты сам всю эту чепуху, которую ты сегодня сшил. Вот будет смешно, вот будет умора, ха-ха-ха. Носи, пока кто-нибудь не захочет. Ну что, жена, я и так тебя плохо кормил, так что большой. Стой, стой! Она сказала носи. Но ты и будешь это с собой носить. Но только в чемодане. Ура! Ура! А это ты хорошо придумал чемодан. А бы здесь таскался. Теперь буду ходить везде с чемоданом, как будто я путешествую. Сказка на полуслове не кончается, если ты полслова не нашел. Наспех ничего не получается, не бывает быстро хорошо. С песенкой весело можно дурачиться, но забегать, мой друг, не спеши вперед. Тот, кто торопится, после наплачется, и никуда вообще он не попадет. Не
хочу я над задачкой мучиться. Я давно с ответами знаком. У меня, конечно, все получится. Очень даже быстро и легко. На рассуждения нет у нас времени. Сами же видите, очередь не ждет. Каждому гению выдают премию. Можно мороженое, можно круглый год. С песенкой весела, нет у нас времени. Но забегать, мой друг, очередь не ждет. Тот, кто торопится, гению премию. Ох, хвастовство ему даром не пройдет. Понятно, нечисто. Он этого чемоданчика из рук не выпускает. Я за ним сам следил. На базар с собой из чемодан. Баню не может содержать. Деньги бы промокли. У него там золото. Нет, золото бы на дно пошло. У него там бриллианты. Да, бриллианты плавают, верно. Я и сам видел, в проруби плавали бриллианты. Так сверкали. Чего ж ты не достал? Да я только теперь догадался, что это были бриллианты. А тогда подумал, лед и лед. Верно, бриллианты похожи. Да. Плохо только, что работать никак невозможно. Одной правой рукой много не сошьешь. Одно радует, заказчиков нет, а то получилось бы неразбериха. Заказчики толпятся,